Здравствуйте, дорогие коллеги! Есть предложение начать наше сегодняшнее мероприятие. Мероприятие мы проводим под эгидой Общественного совета при области администрации. Я его председатель, Валерий Алексеевич Проводим его по предложению Громадской Рады при Минприроды Украины. Тема нашего сегодняшнего мероприятия мы проводим как семинар, тренинг. Внедрение стандартов Евросоюза в сфере качества атмос... окружающего воздуха, преимущества и потери. Я думаю, что тема более чем интересная, очень актуальная и для нашего региона. Тем более интересно, что формат носит обучающий характер. Инициаторы привезли ряд инициатив, которые мы сегодня с удовольствием выслушаем. Мало того, вдвойне приятно, что здесь присутствует компетентная и сильная экспертная аудитория, представляющая промышленность города Запорожи, имеющая отношение, скажем так, к качеству воздуха во всех его ипостасях. Здесь присутствуют предыдущие предприятия, присутствуют представители. Власти присутствует общественность. Вот. Поэтому здесь можно сказать, что собралась та аудитория, которая готова слушать, готова вникать, готова принимать решения. Тем более, насколько я понимаю, здесь от вас ожидается активность, активность по дальнейшей экспертной работе, в принятии будущих революционных фактов, которые будут влиять в том числе и на деятельность предприятий, в том числе здесь. я бы хотел бы первое слово, первое слово. предоставить заместителю департамента, директора департамента экологии и природных ресурсов Запорожского области администрации Лихосенко Федору Ивановичу. Уважаемые коллеги, я хочу поздравить от имени руководства областной Запорожской администрации Александра Николаевича Петушенко, всех здесь присутствующих. Вот, э, поскольку у меня дальше будет там доклад, э, я вам расскажу о состоянии дел на сегодняшний день в области. Поэтому э, в самом начале, чтобы не занимать время, желаю вам плодотворной работы. Я думаю, у нас вместе все получится. Тогда есть предложение дать право выступить со своим докладом заместителю главы общественного совета при Минприводе Украины, президенту всеукраинской общественной организации «Живая планета» Бердиной Светлане Валерьевне. Светлана Валерьевна, вам слово. Спасибо большое. Добрый день, уважаемые коллеги. Я буду обращаться к вам так, потому что я вижу здесь профессию аудиторию заинтересованную представителей общественных организаций органов власти и бизнес-компаний ведущих производителей отрасли как в регионе так и в целом в Украине. Именно, в общем-то, общаясь с нашими коллегами, с Александром Борисовичем, мы именно обсуждали тот вопрос, что мы хотели бы сегодняшнюю дискуссию развивать с участием всех заинтересованных сторон, как представителей громады, так и представителей бизнес-организаций, экспертных организаций, для того, чтобы определить пути решения проблем, связанных с состоянием атмосферного воздуха в вашем регионе и в Украине в целом. Я буду несколько позже делать презентацию проекта и как бы, в словах приветствия хочу поблагодарить и Общественный совет при запорожской администрации за активное участие и высокий уровень организации мероприятия. Также я хочу поблагодарить и областную государственную администрацию Запорожской области, в частности департамент экологии в содействии при подготовке проведения мероприятий. Ну и представителям бизнес-организации, компании, которая представляет горно отрасль, которая является ведущей в данном регионе. Я хочу с небольшим запозданием, но пользуясь случаем, поздравить с днем металлурга, который мы недавно отмечали вместе с вами. Только вы здесь, мы в Киеве, поэтому, в общем-то, надеюсь, что сегодня будет дискуссия, но это будет начало дискуссии, потому что наша задача сегодня дать максимум информации, получить какую-то обратную реакцию, какие-то комментарии по сути вопросов и предложений, и в дальнейшем, так сказать, завязать уже партнерские отношения и развивать материалы, наработанные в рамках проекта, рекомендации проекта, работать над законопроектами, которые подготовлены в рамках проекта с вашим участием. То есть мы постараемся Насколько это возможно, учесть все конструктивные предложения, опять же, понимая то, что нам нужно соблюсти требования на пути адаптации к законодательству Евросоюза, то есть есть позиция жесткого европейского союза, есть соглашение об ассоциации, есть уже конкретные обязательства, которые приняты Украиной на правительственном уровне не задекларированы уже оформленные в виде документов, поэтому наша сейчас задача это вместе с вами отработать поэтапность адаптации украинского законодательства для того, чтобы это было оптимально и ну, сбалансировано да? то есть мы не будем говорить там, с наименьшим ущербом для бизнеса да? то есть мы прекрасно понимаем кто будет против того, что в Запорожской области будут там лучшие показатели э, качества атмосферного воздуха все но мы понимаем реальные сегодняшние реалии, то есть экономическое состояние, проблема отрасли в целом, мировые проблемы, которые, понятно, ну, бьют по, потому что у нас экспортно ориентированная эта отрасль, и все вот эти колебания, они, конечно, отображаются на да, вашем потенциале, но, тем не менее, нужно двигаться вперед.